Всем привет! Ну что, интернет прямо гудит рецептом пирожков на картофельном отваре и использует картофельное пюре. Спасибо вам большое, я не видела это, вы мне прислали рецепт. Некоторые блогеры называют это собственным рецептом, я не знаю. Картофельный отвар очень давно, еще бабушка моя использовала, если нету ни молока, ни кефира, нету никакой сдобы. Но здесь вот такой вот рецепт. Я сегодня приготовила. Как это я все делала? Смотрите видео. Если вы используете картофель для начинки, больше картошки, если меньше, в общей сложности где-то нужно 3 столовые ложки картофельного пюре и 100 миллилитров картофельного отвара. То есть сейчас я сливаю вот эту вот жидкость и картошку просто переминаю. Обыкновенной толкушкой разминаю. Можно добавить сюда обжаренного лука. Тогда, конечно, немножко другой вкус теста. Но у меня обжаренного лука нету. Я тушеный, у меня немножечко мяса тушеного осталось. И я буду использовать. Но вы можете добавить, просто готовить начинку, картошку с луком, картошку с укропом, картошка просто со сливочным, с печенкой, с ливером, чем хотите. Все. Так, смотрите, у меня прямо, ну как по заказу, 100 миллилитров этого отвара картофельного. И сюда я сейчас долью еще 100 миллилитров кефира, чтобы было 200 миллилитров жидкости. Это еще хорошо тем, что у меня кефир холодный, а это горячий. И как раз температура будет у меня та, что нужно. Так. И теперь добавляем сюда дрожжи, немножко сахара и муки. То есть это сейчас я заведу опару. Температуру померите, чтобы не было горячо. Добавлю где-то чайную ложку сахара, чайную ложку сухих дрожжей. Перемешиваю это все. И обязательно дайте чуть-чуть еды, сахара и муки. Ну вот 2 чайные ложки. Это от общей массы у нас будет. Вот так, немножко. Пусть мука даже наверху будет. Все. И поставьте эту опарку в теплое место, пусть она подойдет. Пока у нас опара ходит, я беру 3 ложки пюре. Можно 4. Выбиваю сюда 1 яйцо среднее. И чуть-чуть вот это вот все размешаю. Картошка еще такая теплая. Где-то 500-600 граммов муки просейте. Картофель, когда я варила, я солила. Поэтому сейчас я вот эту массу не солю. Уже выведу окончательно тогда в конце. Займемся начинкой. То есть в эту картошку я измельчила мясо вместе с луком вареное, говядина, телятина. И сюда соединяю. То есть делаю сейчас такой вот фарш, начинку. Все, начинка готова. Смотрите, я добавила немножечко укропчика. В той же кастрюле я за то, чтобы на кухне было как можно меньше грязной посуды. Видите, опарка начала дышать. Вот. Достаточно. И сейчас соединяю картошку с опарой. Вот это все вместе. И сюда добавляю муку, учитывая ту муку, что мы добавляли в опару. Сегодня я использую сухие дрожжи. Они, конечно, мне не очень в работе нравятся. Все-таки я привыкла к живым дрожжам. Они намного лучше. Ну, посмотрим. Будем надеяться, вроде бы же завелась опара. Все нормально. Так, вот сейчас попробуйте по соли. Если не соленые, досолите. И добавим сюда столовую ложечку растительного масла. И потом масло, которое будет еще, там пару ложек. Это для того, чтобы вымешивать и формировать уже сами пирожки. Вымешиваю, добавляю муку и замешиваю тесто. Все эти венчики убираем. Я лучше это сделаю уже последний, вот, как говорится, вымес я сделаю на столе. Все, и теперь начинаю замешивать по чуть-чуть, добавляя муки. Оно однородное должно стать, потому что у меня вот еще мука как-то не соединилась с тестом, поэтому... Все, вот смотрите, я собрала муку. Тесто мягенькое. Если сейчас его оставить без муки, оно чуть-чуть будет приставать к коврику. Вот такое тесто. Чуть-чуть смазываю растительным маслом миску нашу. Вкладываю сюда тесто. Понятно, что здесь немножко тяжеловато дрожжам работать. Накрываю сейчас салфеточкой или пленочкой, чтобы не обветривалось. И ставлю в теплое место. Ну, 30-40 минут, чтобы тесто подошло. Что, прошло 40 минут. Вот я накрывала пленочкой. Смотрите, какое тесто. Живое. Красивенькое такое. И сейчас я его высыпаю сюда. Перебиваем тесто. И формируем
заготовочки. Ну, здесь можно, знаете, и растительным маслом, но мне удобнее чуть-чуть вот так вот, ну, просто сыпать мукой. Мягенькое, мягенькое, мягенькое тесто. Видите, какое оно? Не надо его замешивать, чтобы оно было прямо, чтобы вам удобно было. Да, оно такое, как жидкое. Видите, прямо так цепляется к пальчикам. Поэтому или мукой, или же растительным маслом. Прямо вот здесь вот так вот налью немного. И выкладывать буду сюда. Вот так. Вот так. Такие небольшие пирожочки будем делать. Очень такое воздушное тесто, ну пополам. Вот. Пока будем делать, тесто будет подходить. Делать. И возьмите сотейник, сковородку, в чем вы там будете жарить пирожки, в чем вы это делаете, как обычно. И будем готовить. И чуть-чуть вот так буквально муки насыпаю здесь, вот с краю, чтобы слеплять краешки нашего готового уже пирожка. Сейчас они будут сами подниматься. Пока мы сделаем, то и на настойку можно ставить, можно так. Вот я. Ну, это даже не маленькие пирожки будут, я вам скажу. Вот так я его сейчас беру здесь. Можно круглые, можно длинненькие, какие хотите. Ну, тут, конечно, смысл в том видео, что они круглые. Вот пленочкой, видите, накрыла, чтобы не заветривалась начинка. Сделаем его вот как беляши мы готовим. Вот так начиночки. Так. И теперь вместе вот здесь вот так собираем. Вот так. То, что я вам говорила, вот здесь берите немножечко муки. Вот так. Подкрутите. И вот так вот. Вот так, кругленькое. Вот сейчас даже можете вот так вот, как снежок вы делаете, вот, чтобы даже потерялось там, где вы сцепляли. И пока ставьте, не надо прижимать, ставьте вот здесь вот на коврик. Это я сделала. У меня осталась начинка, смотрите, половина. И я ее поставлю в холодильник. Завтра мы с вами приготовим с обычной начинки и еще из одного ингредиента очень вкусное блюдо. Но это будет совсем другое видео. А так вот я накрыла, плотненько пленочку затянула и в холодильник. Ну что, смотрите, вот какие хорошие у нас получились заготовочки. Вот первые уже, смотрите, как подошли, прямо сильно-сильно. Сейчас масло разогревается, я потихонечку буду брать и жарить. Так что пойдемте к плите. Я взяла вот такой сотейник, ну, не полный фритюр, до половины пирожка. Пробуем нагрев деревянной палочкой. Видите, он начинает такие, как пузырики маленькие идти. Сейчас я вам вот приближу, вы увидите. Вот, значит, масло уже разогрелось. Этот у нас получился чего-то самый-самый большой. Так, и второй. Так, и второй. Можете вот так, чтобы они полностью... Почему я не беру большую и широкую? Потому что не использую. Если у вас широкая, ложкой поливайте маслом. А я вот так вот. Видите, смотрите, как они поднимаются, прямо растут на глазах. Вот так вот. Видите, прямо вылазят уже из нашего сотейника. Вот так. Только осторожно, чтобы не обжечься горячим маслом. Смотрите, какие они, как они надуваются. Вы видите? Вот сейчас немножечко прикрутить можно. Так, чтобы не лопнула вот эта верхушка. Смотрите, какой высокий. Переворачиваем. И этот тоже очень аккуратно. Все, и продолжаем дальше. Переворачивайте туда-сюда. Смотрите, по высоте они точно как кончики. Немножко я огонь убрала. Я регулирую огонь. Больше-меньше. Сильно кипит, чуть прикрутила. Но самое главное, чтобы они не были сырыми, потому что тесто здесь прилично. И если у вас влажная начинка, то внутри могут быть сырое. Поэтому не спеша огнем регулируйте туда-сюда и все это делаете. Вот еще раз переворачиваю. Смотрите, какие они высокие. Точно как пончики. Да ну давай же, переворачивайся. Отправляем вторую партию. Точно так же вот я переминаю здесь в руках и отправляю. И покачивайте.
Старайтесь одновременно, потому что, видите, я паузу выдержала, то у меня тут уже прямо поджарился, а этот еще нет. Ребята, смотрите, получились у нас такие пирожки. Я довольна работой. Ну, немножко дрожжи. Лучше использовать, конечно, живые. Ну, а там уже смотрите, как вы хотите. Смотрите, какие они замечательные получились. Кругленькие, ровненькие, хрустящие. Давайте вот я... Ай, горячо, горячо, горячо. Ай, ай, ай. Сейчас, одну секундочку, сильно горячо. Не могу вам показать. Одну секундочку. Прямо очень горячо. Смотрите, какие. Смотрите, какое тесто. Смотрите. Видите, как начинки много. Вай, печет. Пусть немножечко остынет. Прямо течет слюна. Я, наверное, возьму сейчас вот где-то тут нижненький. О, тот, который уже более-менее остыл. Вот он, смотрите. А то я... Хотя и этот еще горячий, но все равно. Смотрите, какое тесто, ребят. Смотрите, какая красота. Прямо получилось, как будто бы это не с картошкой пирожок, а как будто бы это беляш, да? Вот такая вот. Тут теста много. Если хотите, чтобы было меньше теста, расплескайте, и все будет у вас замечательно. Давайте попробуем. Смотрите, прямо на место становится. Ой, как вкусно. Не знаю почему, или же я настроилась на вкус беляша. Но, ребята, ну просто картошка и такое количество мяса, а похоже по вкусу полностью на беляш. Нежное тесто, хорошее. Замечательно. Может быть, можно готовить такое тесто, чего бы и нет, да? Это еще один рецепт. Спасибо большое за то, что вы мне прислали. И вообще вам очень благодарна за то, что вы присылаете мне рецепты ваши личные, которые вы находите в интернете. Человек не может, вот лично я и не могу все рецепты, которые есть в соцсетях, знать и смотреть. А благодаря вам я это все делаю. Спасибо, мои хорошие. Готовьте, пусть у вас все получается, а получится обязательно, потому что это просто, легко. Самое главное, чтобы было желание. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою и всего найкращего. До побачення, до новых зустрічей. А не забудьте поделиться этим видео с друзьями. А вдруг кто-то еще не знает такого хваленного рецепта с интернета. До свидания.